Котик голодал уже неделю, но у него не было денег, поэтому все продавцы его прогоняли. И тогда он устроился работать клоуном. Сначала у него хорошо получалось, и даже были какие-то зрители, но никто из них не хотел платить Котику, из-за чего он очень сильно расстроился и решил в последний раз попробовать заработать на своих игрушках из шариков. И у него это получилось. Он делал очень классные игрушки и собирал толпы вокруг себя. Но случилась беда. На него напал плохой мальчик и убежал с его деньгами. Котика это так сильно расстроило, что он сошел с ума и стал злым клоуном. Он сделал себе пистолет из шариков и начал мстить своим обидчикам. Сначала он нашел мальчика-вора и проучил его. Затем он вернулся в шашлычную и разнес ее. Все мясо оказалось на земле, и он радостно насладился им. Лайк, если рад за него.